Весной мама вместе с дочками работали за коровой они попали в землю и сажали разные полезные растения. Вероника и Маша захотели тоже посадить что-нибудь особенное. Да, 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 тебя... тебя... Хорошее желание. Мы можем посадить не на потомка. Давайте посадим их и они посадили их. Девчонки поливали цветы, ухаживали за ними. Сначала появилось три маленьких листочка потом еще, и еще. Когда наступило лето, их подсолнухи стали большими и стройными. На верхушке у них были чудесные шляпы, цветы. Они очень любили наблюдать за своими растениями. поднимал свой цветок навстречу солнышку, весь день следил за ним, пока оно что то Куда оно двигается, туда и под поворачивал свою головку цветок. Аминь. Yeah. <resects> Но мы, как подсолнухи, мы хотим всегда следовать за Господом нашим и наблюдать за Ним, следить за Ним и все делать, только смотря на Него. И я верю, что Он нам во всем поможет, и мы сможем точно так же, как и эти цветы красивые, цвести в Него.